Dualtron Ultra для просторов нашей Родины. Распаковочка. Поехали. Инструкции по эксплуатации. Набор шестигранничков и фиксатор для руля. Крыло переднее и зарядочка. Два гнезда для зарядки. Гнездо для внешнего аккумулятора. Задний привод. Теперь полный привод. Так, ну что, все собрали, проверили. Теперь погоняем, потестируем. Больше 5 киловатт. Этот самокат просто бомба. Мне кажется, я смогу сделать даже мотоцикл. Проверим? И сейчас пешеходы, блядь, ебаные. Сука. Уйди, крыса. Уйди, блядь. Уйди. Чтоб тебя мозоль на хую вылезла. Ты добрый. Это что такое, а? А мы вас ждем, между прочим.
эфирное время дорого, а вы стоите в кадре. Теперь нам уйти, что ли, или что? Что? Нам уйти теперь или что, убежать? Нет, Куда мы... убежать? Ну а что, тебе фотографироваться? Можно, конечно, но не 50 дублей-то. Вы поговорить на эту тему хотите? Я говорю, вы хотите на эту тему поговорить, подходить, что я буду кричать-то? Ну и все, тогда гуляйте дальше, отдыхать, не мешайте работать.